еще облучиться герои в масках! Похоже, с вас уже хватит! Нам нужен новый план! Кэтмобиль неуправляем! Выпрыгиваем! Как мне надоела эта неуклюжесть! Ха-ха! Что? Нет! Брось безумный Кэтмобиль! Вау! Нет! Нет! Я сам себя облучил! Теперь, когда ты тоже стал неуклюжим, тебе придется всех сделать прежними. И не мечтай! Пусть я тоже буду скользить, спотыкаться и равновесие терять, но я не намерен уничтожать свой луч-неуклюжитель! Значит, всех можно вылечить, уничтожив луч? Я не это хотел сказать! Вау! Не суетись, ты уже разболтал свою тайну. Ха! Вы слишком неуклюжие! Все, счастливо! Прямо! Нет, налево! Ты будешь меня слушать или нет? Ромео не сможет уехать! Вау! Но как нам его остановить? Я придумал! Когда мы боролись с неуклюжестью, все стало еще хуже! Мы разбили Кэтмобиль! Да! Мы должны использовать неуклюжесть, скользкие пальцы, вращение и поскальзывание. Неуклюжая сила! Змейки на скамейке! Воу! Отойдите от него! Он мой! Ну же, ребята, давайте уложим Кэмерона в постель! Знаю! Пусть он идет по запаху! Кэмерон всегда идет туда, где вкусно пахнет, помните? Печенье! Кошачья суперскорость! Печенье, да! Попался! Теперь ты моя кукла! Нет, он мой! Нет, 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 нет! Получилось! Да! А где Кэмерон? Нет! Поймала Гекко! Что? Нет, этот торт мой! Эй! Итак, ночной ниндзя проиграл. Думаю, он расстроился. Ты рисковал тортом Гекко. Но все хорошо. К тому же у нас шарики с учителем Фангом. Ты что, не слушал меня? Тема моей вечеринки — ящерицы. Ой, да ладно тебе, Гекко. Уверен, ты передумаешь насчет них. А? Торт в стиле учителя Фанга. Я очень хотела торт-ящерицу, но вместо него мне достался этот. Вы не хотите поменяться? Ни за что! Эй! Да, давай меняться! Нет! Торт учителя Фанга? Да, он просто потрясающий! Да, он вас поразит, особенно если нажать здесь. А? Что происходит? О, это не обычный торт, это липкий взрывной торт со взбитыми сливками. Липкий взрывной торт со взбитыми сливками! Да,
И когда зажгутся все эти лампочки, здесь все будет забрызгано кремом. Вы не сможете очиститься от этой липкой массы. Впредь будете знать, как портить мой праздник. Если все прилипнут, то никто из нас не придет на вечеринку Гекко. Прости меня, Гекко. Это все из-за меня. Я совершил небольшую ошибку, но знаю, как все исправить. Настало время героев! Ах, самое время задуть свечи. А? Что это за шум? Помните, кто первый победил? Я победил! Что задумали эти глупые герои? Стойте, это что, какая-то игра? Ну же, еще один раунд! Кэтбой, управлять этой штукой непросто! Я разберусь. Я должен помириться с Солет. Воу! Воу! Мой птеродактиль! Воу! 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 Котики-бегемотики! Нет! Нет! Пульт! Ха! Сейчас я верну своего птеродактиля и заодно поймаю летающего котеночка! Держись, Кэтбой! Мы тебе поможем! Олет! На помощь! Кэтбой, что ты делаешь? Я тут застрял. Я полетел за тобой, чтобы убедиться, что мы все еще друзья. Но теперь пульт снова у Ромео. Ну, конечно, мы все еще друзья. О, это все из-за меня. Надо было раньше с тобой помириться. О, отстой! Кого это волнует? Кэтбой! Если будем действовать вместе, настало время героев! Этот танец ничего. Но с крошечным Кэтбоем было забавней. Эй, пожалуй, я уменьшу ниндзялина. Перестань! Ты даже не знаешь, куда нажимать! А ты не можешь направлять шланг. Еще как могу! Не можешь. Могу! Ну ладно, хватит! Давайте сюда шланг, злодеи! Вот тебе шланг, пташка! Хватайте их, ниндзялину! На помощь! Сейчас мы тебя уменьшим. А! Ау! Совиное зрение? Что ты делаешь? Меня что-то щекочет. Есть! Уху! Я большой! Супермышцы Гекко! Есть! Ниндзялина, хватайте уменьшитель! Олет, ты им управляешь? О, большой злой робот остановил маленького котика! Связать их! Не волнуйтесь, Флэш-флип вас спасет! Но это ведь не настоящий прием! Он из комиксов! Флосси Флэш покажет злодеям! Оу. Привет, Олет! Пора тебя на переработку отправить! Робот! Нет, пусти! О, нет, этот бесполезный флэш-флип
зачем я подражала Флосси Флэш? Я Олет. Теперь Ромео украдет драгоценные книги. Я их уже украл, и скоро в них появятся мои фото. Скорей, лети за ним, а мы за Кэтмобилем. Хорошо. В этот раз я воспользуюсь силой совы. Настало время героев! Зачем ей книга о Флосси Флэш? Совиный взгляд! Так, птичка мне нашептала, что ты... вон там. Кэтмобиль, прячься! Вовремя. Держи, натяните ее между тех двух деревьев. Пониже. Чтобы остановить Ромео, надо сначала остановить его робота. Что теперь, Олет? Теперь великолепная Олет воспользуется своей суперсилой. Во-первых, я использую совиные крылья. Затем совиный взгляд. Юху! Гляди, Ромео! Моей любимой книги у тебя нет? Что? Взять ее, робот! Придется получше постараться. Ты мне помогаешь? Спасибо, крошка-ниндзялина. Я очень благодарен тебе за помощь. Мы должны всегда помогать тем, кто в беде. Прости. Настало время героев! Так, если хотите, чтобы я вас освободил, быстро рассказывайте, как попасть в ваш штаб. Никогда. А? Что? Ты освободился? Именно так, ночной ниндзя. Ты никогда не захватишь наш штаб. Я, Кэтбой, остановлю тебя. Так это ты освободил этого гадкого котенка, верно? Кошачий суперпрыжок. Ты водишь. О, глупый ниндзялину! Я сам остановлю этих героев-вредителей! Липкий взрыв! Липкий взрыв! Липкий взрыв! Осторожно! О, прекрати помогать ему, маленький ниндзялину! Ха! Ха-ха! Кошачья суперскорость. Вот так. О, так нечестно! Вы, герои в масках, вечно рушите мои планы! Кэтбой, что ты делаешь? Помогаю. Герои помогают всем, даже ночному ниндзя. О, да, полагаю, ты прав, крошка ниндзялино. Я должен вас поблагодарить. Идем, ниндзялино. А? Полагаю, это значит пока? Все будет хорошо, Олет. Мы рядом. Кэтбой, Гекко, я сожалею. Я просто хотела доказать, что я классно играю в футбол. Но мы ведь это знаем, Олет. Но надо уметь вовремя сделать пас. Ты прав, это командная игра, а мы команда. Настало время героев! Ух. Мы должны вызволить ее из лунного шара. Можно его лопнуть? Какой-нибудь большой, острой штуковиной. Флагшток рядом с музеем подойдет. Гекко, ты кати шар, а ты, Кэтбой, направляй его. Где эти негодники в масках? Сюда! Нет, левее! Осторожно, фонарный столб! Ага! Лунный шар, вернись! Нет! Эй, почему вы остановились? Из-за магнита лунной девочки! Он слишком мощный! Я знаю, надо играть командой. Гекко, используй супермышцы. Кэтбой, используй суперскорость. А я постараюсь создать ветер. Есть! У нас получилось! Он бесполезен! А теперь лопнем шар! Супермышцы Гекко! Надо
схватить шар как можно быстрее. Да! Что вы делаете? Нет, нет, нет! Есть! Стой, сумасшедший кот! Пришло время действовать. Вы такие глупые! Вы разобьетесь! Ха! Это уловка! Конечно! Вау! Олет! Не волнуйся, все в порядке. Мне не нравится, что у меня голос только одного героя. Пора получить остальные. О нет, я теряю свой голос. Он забирает все наши голоса! Неужели теперь у гениального Ромео все голоса героев? Да, он потрясающий. Не то, что мы! Без наших голосов мы никогда не сможем объединиться, чтобы победить его. А все потому, что Гекка не забрал свой голос, когда была возможность. Да здравствует Ромео! Что говоришь, Гекка? О, ты говоришь, что настало время героев. Мечтать не вредно, ящерица! О-ха-ха! Представьте, что я только смогу сделать с вашими голосами. Вам конец, герои-вредители! О, я самый гениальный гений! А? Почему я остановился? Может, какие-то проблемы с двигателем? Вы классные. Готовы? Готовы! Пусть победит лучший супергерой. Как вам мои движения в полете? Мило, а как вам суперсцепление ящерицы? О, так себе, по сравнению с кошачьим суперпрыжком. Эй! Эй, так нечестно! На-на-на-на-на! Пора выпустить кота из мешка. Кошачья суперскорость! Супермышца Гекко! Эй, так тоже нечестно! Кошачий суперпрыжок! Вот так надо побеждать! Мои супергеройские движения точно были лучшими! Ну нет, мои движения были лучше. Я победил. А мне кажется, мои движения были лучшими. Так что я победила снова. Никто со мной не сравнится. Я Олет-победительница, а? Гекко? Кэтбой! Кэтбой! Эй! О нет, она схватила их! О, если бы я не пыталась их все время победить, этого бы не случилось. Эй! Настало время героев! Команда А победила! Вы видите, герои? Смотрите, как быстро работают мои мотыльки! Да, лунная девочка, твои мотыльки молодцы, но они вряд ли смогут принести самую большую игрушку в мире – гигантского Тирекса. Что? Легко! Если будут работать вместе, то принесут его мне. Гекко! Похоже, что мы, ниндзя, все-таки сильнее вас. Не волнуйся, Гекка, мы разберемся. Нет, я разберусь. Хочешь потренироваться с сильным соперником? Я к твоим услугам. Не смеши. Я побью тебя одним пальцем. Этим. Супер-ниндзя Лина, взять его! Гекко! Мы сейчас! Воу! О, смотрите, у нас новый спортивный снаряд. Хватит! Меня! Бросай! Молодцы, ниндзя Лина! Вы стали
становитесь все сильнее. Скоро вы сможете победить кого угодно, кроме меня, разумеется. Гекко! Ты в порядке? Нет, я ведь все испортил. Я хотел показать, какой я сильный. Но мы это знаем. Теперь мы ни за что не вернем спортивный инвентарь. Зря я отверг вашу помощь. Теперь супер-ниндзялина такие сильные, что их никто не остановит. Особенно всех вместе. Я знаю! Ниндзялины сильны, когда они вместе. Но и мы тоже. Настало время героев. У меня есть план. Я поискала, как Гекко просил, и нашла вот эту порванную скакалку. А ты? Сломанный велик. Больше ничего. А я спущенный мячик. Бежим! Этот автобус выглядит супер крепким. Возможно, я один не справлюсь. Мы поможем тебе, Гекко! Все в порядке, Гекко! Я здесь! О нет! Я застрял! Помогите! Гекко, нам нужна твоя помощь! Я не ослышался? Вам нужна моя помощь? Ты же поможешь друзьям? Друзья помогают друг другу. Поэтому вы заботитесь обо мне. Да! Я тоже должен позаботиться о вас, друзья. Настало время героев! Геккомобиль, подбрось их! Да! Супермускулы Гекко! Что ты делаешь, ящерица-вредитель? Ой-ой, мой геккомобиль! Если остался без своего автобуса, то вместо него я отберу ваши машины и покрашу их в цвета ниндзя, черный и синий. Кэтбой, Олет, мне нужна помощь! Я уже иду, Гекко! Не-не-не-не-не. Ха! Я освободилась! Ночной ниндзя! Герои в масках смогут победить всех ниндзялино! Герои в масках, вперед! Кошачья суперскорость! Помоги нам, Кэтбой! Не могу дышать! Хватит прохлаждаться! Переходим в другое место! Я не могу пойти за ночным ниндзя и спасти Олет и Гекко! Он меня обманул! Олет была права. Злость мне не помогает. Я не должен был сердиться на нее и Гекко. Время быть героем и оставаться спокойным, как учитель Фанг. Ой, не туда. На помощь! Прыгучая ящерица! Прошу, помоги нам, Кэтбой! Прошу, помоги, пожалуйста! Все нормально. Мне пора действовать. Кошачья суперскорость. Кэтбой спокоен и действует согласно плану, спасает друзей. Не волнуйтесь, ребята, Кэтбой с вами. Он спокойный и расслаблен, прямо как учитель Фанг. Кошачья суперскорость. Конечная остановка для всех пассажиров. Ого! Отличная поездка! Спасибо, что спас нас. Не за что. И простите меня за то, что я на вас злился. Я поступил неправильно. Да ничего! Кэтбой и правда вернулся. Спасибо, ребята. Кстати, у меня есть идея. Нам нужно разозлить ночного ниндзя и ниндзялина. Это поможет. Вперед, герои в масках! Есть! Сейчас сядем. Аккуратно.
Молодец! Я знал, что ты сможешь! Видишь, стоило лишь попробовать! Да! Мотыльки! Отпустите, негодники в масках! Все кончено, лунная девочка. Да! Твой луноборд у нас! Ты не сможешь подарки красть! Значит, у меня не будет настоящего Рождества! Я буду одна его встречать. Что? Тебе не с кем Рождество встречать? Что ж, мне тебя очень жаль. Слушай, может быть, ты его с нами встретишь? Серьезно? Да! Мы ведь должны вернуть все рождественские подарки адресатам. Поможешь? Мы встретим Рождество вместе. Что скажешь? Ну что ж, давайте. Тогда запрыгивай! Мы спасем Рождество! А теперь последний. Отлично! Кстати, ты неплохо овладел лунобордом, Гекко. Спасибо! Теперь я понял, что он улетный. Поскольку ты нам здорово помогла, мы отдаем тебе луноборд и магнит. Спасибо. А теперь вы улетите, и я снова одна останусь. Нет, мы пока не улетаем. Надо еще кое-что сделать. Но теперь я придумала план. А чтобы он сработал, надо немного подождать. Настало время героев! Я знаю, вы там, герои в масках, но ненадолго. Олег, каков твой план? Мы остановим этот поезд, и мы сделаем это вместе. Кэтбой, ты отломаешь пару веток. Гекко, а ты подползешь к укладывателю рельсов. Без проблем! Потом настанет мой черед. Я подам тебе ветки, а ты с их помощью заблокируешь укладыватель рельсов. Без рельсов Ромео лабораторию не поймать. Отличный план! Должно сработать! Только если я дождусь, пока настанет моя очередь. Вперед, герои в масках! А? Ой, помни, Олет, нет, торопись. Действуй, Кэтбой, а я буду ждать. Давай, мой укладыватель! Больше рельсов! Больше рельсов! Кошачий прыжок! Супер! Теперь моя очередь. Ты сможешь, Олет.